Приветствую, друзья, в этом весеннем лесу у вас. Сегодня 1 мая, как вы знаете, мы усиленно готовимся к дороге. И нам прислали вот такую вот интересную вещь, такую мини-портативную походную печку. Интересная штука, я такими никогда не пользовался. Мое дело костер, любимый мой. Вот, и давайте разберем, посмотрим, что это такое и для чего она вообще нужна. Начну прям из сложенного состояния рассказывать. Вот, как видите, я, конечно, на все буду смотреть со своей колокольни. Тут видно, что в сложном состоянии она очень маленькая. Очень маленькая. Но вот вес самой печки, ну опять же я говорю, как велопутешественник, вес самой печки получается 750 грамм. Что довольно-таки немало для путешественника. И вот сейчас мы как раз посмотрим, стоит ли ее брать велопутешественнику вообще. Посмотрим ее пользу. Я ее ни разу не тестил. Сейчас буду собирать только второй раз. Так что будет это, наверное, не быстро. Так, вот. И тут составные части. Так, давайте пойдем. Вот это боковушки. Тут, если что, в паспорте есть инструкция по сборке. Давайте, так вот, наверное, просто я немножко неправильно собирал. Так. Так, и вот это надо теперь, да? Оп. Вот, все просто на самом деле. Тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 составляющих всего. 7 деталей. Вот, и крышечка сама. Вот, вроде все правильно установил. Вот крышечка. Все вроде стоит. Так, и вот эти штучки сверху. То есть на что мы будем класть на эту печку. Но эта печка изначально предназначена для приготовления пищи. То есть я здесь сразу приготовил кружку с водой, где-то 300 миллиграмм кружка. И эта печка предназначена для сухой ветоши. Давайте сразу попробуем положить. Тут вот как раз все, что вокруг лежит, засунем сюда. Ветоши, листьев, там шишек, как написано в паспорте. Так, это только надо не забудь убрать отсюда. И попробуем. То есть я-то как привык, для меня костер это эстетическое наслаждение, а здесь печка, она по прямому назначению для приготовления пищи, еще и можно использовать для обогрева. То есть кладется сверху камень какой-нибудь, кирпич, то есть и так можно обогревать. Я, конечно, на практике интересно все это попробовать. Так, давайте чуть-чуть поломаем маленьких веток, закидываем сюда. И самое главное, как будет приготавливаться пища, разогреваться вода, это не огонь, не сам огонь, а угли. То есть это все закрывается, и как написано в паспорте, сама конструкция печки, вот почему она тяжелая, это нержавеющая сталь. И конструкция печки не позволяет уходить теплу, то есть тепло все направлено, идет снизу, то есть выходит здесь.
И поэтому вот из-за нержавеющей стали получается такой вес 750 грамм. Иногда так думаешь, почему бы не сделать ее, например, алюминиевой. Но, видимо, у алюминиевой уже будут совсем другие свойства. Так, давайте. Спички где у меня? Спички здесь. Давайте попробуем. Я сейчас, правда, не знаю, вот это надо закрывать, не закрывать. Наверное, пока не нужно крышечку закрывать. И вы, наверное, друзья, знаете, что нельзя поджигать траву в лесах. Ох, как хорошо пошло. Потому что, когда вы сжигаете траву, погибает вся флора и фауна, все, что живет в траве. Я не знаю, зачем люди вообще сжигают траву. Вот, откуда столько надо мозгов, чтобы сжигать траву? Додуматься. Вот эти, наверное, перила, конечно, лучше бы снять, потому что они мешают закидывать. Нам самое главное добиться, чтобы были угли сейчас. Поэтому, наверное, я их сниму пока. Потом поставлю. Когда уже непосредственно будут угли и можно будет ставить воду. Сейчас трава сухая, вот, листья сухие, все подсохло, хорошо горит, никаких проблем. Так, хватит, наверное. Тут ветоши много здесь сейчас. То есть, по сути, такую печку можно использовать и в каких-нибудь парках. То есть, фактически ты не жгешь костер. То есть, это получается как мангал, по сути дела. То есть, если можно мангал, то это по-любому можно. То есть, в этом плане это удобно, конечно. Хорошо иметь ее в дороге. Особенно, если едешь куда-нибудь в Европу. Я, конечно, не знаю, как к ней будут придираться, например, полиция. Сейчас все закинем. Еще подкинем там какой-нибудь ветоши. И она очень хорошо подойдет для тех мест, где мало дров. То есть здесь, в наших российских лесах, с этим проблем нет. Но если ехать куда-нибудь южнее, например, в том же Казахстане, в степях, где скудно вообще растительности мало, можно найти всякие какие-нибудь, я не знаю, сухую траву хотя бы и приготовить себе еду. Тем более, что благодаря ней КПД, именно тепла, повышается. И сварить что-нибудь более реально, чем... Так, давайте теперь попробуем закрыть. Оп, так вот. Вот так вот. И давайте эти перилки поставим. Если я все правильно делаю, давайте попробуем, поставим воду и примерно измерим, за сколько она. Так, 36 минут. Давайте так поставим, ладно, так засечем. За сколько вода начнет кипеть. Я не принес сейчас котелок. Решил, что этой кружки хотя бы хватит. Вот. Ну, видно, что там потихонечку тлеет, догорает. То есть и тепло действительно направлено. Вот чувствуется, что вот прям вот здесь такой жар сильный. По бокам его такого нет. Вообще даже практически не чувствуется. А здесь вот там именно на углях и прям чувствуется хороший жар, действительно. Давайте ждать.
друзья, что можно сказать? Печка интересная вот эта. Мне нравится. Единственное, вот пока для меня это все непривычно, потому что маленький объем печки, то есть много дров не подложишь, постоянно надо подкладывать для хорошего результата. Я-то привык, как положил вот большие бревна, поставил котелок, поджег, разгорелось, и как бы занимаешься своими делами там, расставляешь палатку, смотришь. Здесь отличный вариант для обеда. То есть, когда ты приезжаешь, тебе надо строго просто поесть, не покайфовать костром, потому что я люблю созерцать огонь. Здесь этого нет. То есть, здесь это чисто заточено под приготовление пищи. Тем более в условиях скудной растительности, когда нету дров, вот, если ты находишься не в лесу, опять же в поле, какой-нибудь травы найти, это можно вскипятить воду. Вот сколько у меня сейчас, 20 минут прошло, я, конечно, шибко не стараюсь сейчас его, чтобы вода вскипела, но вода горячая, то есть чай можно здесь сделать спокойно, или гречку сварить, то есть гречки кипяток-то шибко и не нужен, она сама может дойти. Вот. Единственное, что меня напрягает, как велопутешественника, это вес. 750 грамм. Я не знаю, стоит ли эта печка, чтобы ее брать. Стоит ли вес того. Очень сильно надо задуматься. Я, наверное, ее возьму в дорогу. В любом случае будет возможность, ее можно кому-то подарить, если уж она будет так сильно в тягость. Оставлять ее не хочется, потому что реально вещь очень классная, стоящая, тем более с опытом, с ней начнешь управляться очень быстро и поймешь, для чего она нужна. Сейчас я буду не объективен пока, я только мое первое впечатление о ней. А так каждый решит сам, для чего. Для автомобиля, мне кажется, если едешь на автомобиле, там на мотоцикле, этот вариант вообще отличный. То есть остановился, сделал все, что тебе нужно. Но, насколько я знаю, у этого производителя ВЖК, у них много всяких разных вариантов печек. То есть это самая маленькая, портативная, наверное. Но там есть много разных вариантов для всех. Я оставлю ссылку на сайт, на их странички, то есть под видео будет все написано. Кто хочет, тот посмотрит, что там, возможно, приобретет. Там множество разных вариантов я смотрел. Вот это самая маленькая, это компактная, то есть ее упор на компактность. Вода перестала, в общем, кипеть. Ладно, я больше подкладывать туда ничего не буду. В общем, в принципе, с этим, мне кажется, свое мнение выразил. Но печка на самом деле очень качественная, очень хорошая. Производитель постарался, я думаю, они молодцы, конечно. Буду использовать ее дальше, и в дорогу я, наверное, возьму. И опять же говорю, все это можно где-то оставить, подарить при желании.